нашей, наверное, крови. Чтобы женщина шла с мужчиной в испытания, в скитания, в любви. Чтоб его, признавая начало, все тревоги в себе затая, все же из-под воль напоминала. Мы не просто вдвоем, мы семья. Чтобы мудрость себе находила, распрямясь пред сыновьим лицом, повторить с материнскую силу. Посоветуйся с сыном, с отцом, чтоб все страхи снося в одиночку, говорила, из мая в конец, обними-ка отца, слышишь, дочка, что ты нынче устал наш отец. И глядела бы с явной отрадой, как теплеет любимого взгляд, когда сядут за стол они рядом, как сегодня, к примеру, сидим. Мы семья, это значит, мы вместе. Кто напросится к нам во враги? Дети вырастут, сложатся песни, только ты себя побереги. Мы семья, по-отечески строги, к нам бывают родные края. И отечество тоже в итоге нет, не просто народ, а семья. Мы едины любовью и верой, мы едины землей и трудой. И распахнуто дружество двери, наш добротный, устойчивый дом. В том, где робкую нежность не прячь, я твои повторяю шаги. Ты любим, ты добьешься удачи, только ты себя побереги.